Вот фотографии семьи, которая была расстреляна в сорок первом году. Бабушка Бетя Цесарская, дедушка Абрам Цесарский, прабабушка, вот ее фотография, Геня Цесарская. В общей сложности 17 человек семьи Цесарских были расстреляны. Кропивничанка Бела Чигринська показує довоєнні світлини, на яких її велика родина. Про розціляних родичів каже, знає з розповідей тата Юрія Цесарського. Прошу. Всю, весь фронт и победу встретил в Польше. Его встретил сосед возле шестой школы, возле старого бывшего здания, теперешней шестой школы. И папа говорил, и сказал, Юрка, беги к себе, твоих всех расстреляли. Розповідає, родина цесарских до войны торговала хлебом. Когда место окупували нацисты, у серпня 1941 года евреев забирали и вывозили на расстрел. Папы, мама и бабушки. Еще 17 человек. Это была тетя, это были вот племянники. Семья у нас дружная, разговорчивая. Все. очень часто папа рассказывал об истории жизни, как все это было. Папа рассказывал, что за столом, когда собиралась вся семья, утром бабушка всех поила чаем. Каже, после войны тату взял свидетельство про смерть родных. Взял самых близких документы о смерти. Это бабушка Брухел, вот ее свидетельство о смерти. Внизу, друж по телу говорит такие, такую фразу: Причина смерти расстрел немцами. Это дедушка Абрамов. Вот его свидетельство о смерти. Тот же день, та же дата: 30 октября 1941 года, город, Реста, город Кировоград. Причина смерти расстрел немцами. И вот бабушка, прабабушка, гения. Ей было 75 лет. Вот ее свидетельство о смерти. Та же дата. Кажется, эти светлые документы про родителей – большая ценность семьи. Когда по телевизору сказали, что нужно собрать рюкзачок тревоги, сумочку тревоги, то первое, что я положила – все эти документы, все эти фотографии папы на ордена. И, и свой паспорт. Больше ничего мне не надо. Потому что это первое, с чем бы я вышла из этого дома, и ну если бы пришлось куда-то уезжать. В память про родителей Бала Чегринска свечку. Я зажигаю свечку. Это уже ритуал. Так делала моя мама, только так делал мой папа, и так бы делаю я. И это будет жить с нами столько, сколько будем жить мы, и продолжать наш род, помнить, говорить, рассказывать, вспоминать, плакать. И дай Бог, чтобы это никогда не повторилось. Ольга Склярук Анатолий Базистый. Новини на Суспільному, Кропивницкий.